Частота льется из меня в обратном направлении, вливается в ротовое отверстие, я чувствую сладость благодати, которую несет мне чужая возвышенность. Я впитываю, парами чувствую, запахом насыщаюсь. Тонет чужая частота в моем ржавом корыте, падает в гнилой колодец, мешается с ветхой водой, нефтяной жижей, разводы и обманчиво радужные липнут к стенкам. Вот тебе и чистота, там она и тонет, там и плещется. Стремление искусства возвышенное, выше горизонта, за границей реального, сквозь оболочку атмосферы, огнепространственную высь. Стремление моего искусства в раскопках. Ниже плинтуса, под хладной землей, выставший окаменелый, разжигленный мукрой, где в чернозиме, где в щебне, не там, где другой иллюзорный мир идеального, мечтательного, а там, где он сам, где его подгнившие корни,